философская, а вторая часть будет импульсивная. Итак, часть первая. Ветер играет на травах, как пальцы на флейте. Спят обезлюдевшие степи, долины царей. Кто здесь влюблялся и кто здесь слагал куплеты? Кто города возводил, укращая Бореи? Мир никогда не избавит себя от тщеславия. Вечен и неотвратим передел границ. Что будет здесь через пару веков, не представить. Может быть, снова золотая столица столиц, камни, свидетели краха великих империй. Сколько Аттил и Магогов бывало здесь, ветру неважно, над чьими знаменами веять, травам неважно, под чьими знаменами цвесть. Часть вторая. Коль птицам на юг, то и листьям под ноги юнцов, что погибнут в бою, закончатся ямой любые дороги, и песни утихнут в строю. Я тоже бы спел эти бравые песни, но мало в них праведных слов. Диктаторов сказки мне не интересны. Свобода мое ремесло, растут города, с каждым днем все заметней, жиреет придворная знать, а я разношу вам холеру и сплетни. Меня не прогнать, не унять, затянуто небо полотнами истин, чьи демоны не по нутру, собаки блюют обескровленной жизнью и снова бредут в конуру. Наутро прогноз обещает цунами в пустынях за 1000 верст от всех океанов, которые с вами решили бороться всерьез. Собаки завоют, они бы сбежали, но цепи им не перегрызть, трещит конура от собачьей печали, завидуя вольности крыс. А крысы бегут, я бегу вместе с ними, людских не наруша примет, я просто уйду. Предрассветной равнине оставив затишье бред, а после вернусь, когда сбудется утро, гулять по пустым городам. Я в жизни не знал ни дорог, ни маршрутов, но я возвращался всегда. Увы, бесполезно предсказывать завтра, как ветер держать на цепи. Но кажется мне, что и новый диктатор слезами помост окропит. Гадайте же, чьими? Своими? Чужими? Или ждете свобод и щедрот? Не раз вам пророчили светлое имя гонца, что вовеки грядет, гонца, чье призвание антихрист. Не веря, что это обман, за ним поднимались народные вихри. И голод, и смерть, и чума героям утопий давали медали, как искры большого костра. Герои взлетали к заоблачным далям, тотчас обращаясь во прах. Эй, где вы теперь, головешки на блюде? Векам не упомнить всех лиц, но спите спокойно и верьте.
Стойте, будет! Здесь будет столица столиц! Бесплатное солнце! Пока что бесплатно! И ветер, и в поле трава на ваших обглоданных ребрах, ребята! Мотивчик сыграл бы я вам такой, под который колбасятся боги! Но жаль, в мире нет столько нот. Коль птицам на юг, то и листьям под ноги шагающих на эшафот. Спасибо!